сейчас будет рисить физику, а потом, чтобы нам выдели, ну не выдали, 8 -8. а ну да, чтобы потом найти. Всем привет, с вами Данил и Никита. <свят> мы сейчас, э, ну вы наверное увидели под названием или если не увидели, то знаете, что мы как раз решили, как я и говорил. То есть не, да, вроде говоря в каком-то видео, что мы лучше идти пешком. Данький. Mm -hmm. Вот. И мы это э, следующий блок там по названию, видите, какой. -то. В общем, мы ищем учебники, и это... Не помню какой счету, но какой-то блок. Вот, э, Никите нужен фи нужна физика. А мне нужно два русских и информатика. Мы не можем... Конечно, Данил нашел в одном магазине учебники. Но они очень дорогие. Yeah. Лучше где-нибудь подешевле найти. Правда, вот тысячи, я почти 1750 рублей давать. Один учебник стоит 500, а. ну, 600 рублей. Да, то есть за три, если там привезут информатику, за три учебника 1750 рублей. Ну, это вообще... Мне пока везет не только это Но и мне только фишка. Ну, мне, конечно, не повезло. И то, конечно, дешево. Да, хотя как ты, прикиньте, за 500 попадется, что ты будешь делать? Ну, ну... 15 числа будет зарплата ага. у мамы. Попрошу все. Да. Попрошу, во-первых, чтобы учебники оставили. Ну, оставить для меня. До 15 а, ага. Или там до 16 числа. Ну, все, и вот потом Приехать и купить. Да. Ну, в общем, вы еще увидели. То есть, ну, может, увидите ли уже нас... видео или не увидели, мы, короче, сняли в автобусе. Там под музычку э, хорошо так. Мы сейчас в Академгородке города Новосибирска. Да. Идем по морскому проспекту. Кто тут живет, Знаю, где Всем привет. При... То есть, кто тут живет, всем привет. Ага. Вот. Знают, где шлюз, да, наверное. Ну, да. Знаете, где ГЭС, знаете, даже речной вокзал. Ну, речной, да, все должны. Кстати, хорошо так все сделали, лавочки прям как у нас, знаешь, когда в младшую школу идти, примерно такие же лавочки. Вот, мы, кстати, по дороге увидели черешню и э, клубнику. Mm. Ну, я, если бы был поменьше возраста, я бы, наверное, не сдержался и купил бы. Но хорошо, что я уже это знаю, что... А это так-то, ну, вполне за такой маленький... Кулечек это дороговато, столько рублей -то Так что мы держимся. Держим. Ну сейчас мы... Куда мы идем, я забыл? В торговый центр. А, ну да, подалеко а ли еще? Там дорогу перейдем, спустимся вниз. А, ну да, сейчас, конечно, машины чуть мешают. Но вот мы возле дома ученых саран. Если туда пойти, мы, мы будем возле площадки. Детская площадка. Конечно, я не помню, как называется, но такая детская площадка. Ну да. Ну вот сейчас мы... А, так. Наверное, на паузу будет не очень поставить. Ну, хорошо, потому что мне потом это все склеивать надо. Может, склеить Ну, надо Конечно, подумать. Вы же знаете, кто тут живет в Академгородке? Знаете, где там? Знаете, где -то. Ну да. Ну, это самое хорошее место. Угу. Ну, не считая Меги. Это то есть тоже оба на первом месте. Я бы так сказала. Вот бы, кстати, а? на прикольном автобусе сейчас прокатились. Да. Кто хочет, Ну, кто же там в Москве, в Нижнем Новгороде, там еще где-то живет. Приезжайте к нам. Приезж приезжайте в Новосибирск, Новосибирск. Новосибирск. У нас Новосибирск. хороший аквапарк, музей, театр и еще там что-то. Зоопарк. А, зоопарк. Вот зоопарк. Я советую сходить, кто сюда приедет. И театр с тоже посетить. Вот так, так Да, советуем посетить, потому что с Никитой проверено, Никита советует. Вот завтра в зоопарк поедем. Да, кстати, вот там поснимаем. Вот, вот завтра я... Данила будет снимать там. Да, там еще что-нибудь возьмем, В общем, ну не знаю, когда я это выложу, точно не завтра, то, что я буду снимать завтра. Я точно в этот же день, как сниму в зоопарке, я не выложу, ну, потому что это... Там я буду по... где-то по 14 минут снимать, а это все будет долго грузиться, плюс я еще поздно приеду, пока отдохну и все такое. В общем, я это выложу, наверное, но потом уже. Вот, так что, э, если... То есть, ну, не ожидайте, это чтобы рано было. Я, может это вообще видео выложу после того, как зоопарк выложу. Не знаю, как будет. Но в общем не ждите, чтобы быстро... Ну, чтобы сразу же я зоопарк выложу. Но там будет прикольно. Прям обзор по каждому, будем все рассказывать, по каждому животному. Все mm. будет прикольно. А, Что-то уже солнце такое, прям сильное, что говорил, голову печет. Я же говорил, у нас там на, Димак... на Димаковке. Очень холодно. На верхней зоне очень тепло. Ага. Я на морском проспекте. Ну да. Вот. А тут прям потеплее. На Дима, а на морском. Стоп ты. Ой, о, Фу, я испугалась. Опять. Я смотрю, по мне что-то ползает прям большой. Смотри, там муха. Я просто давно уже мух не видел, у нас даже. Морской Мух нормальный. Хорошо так. Вот, сейчас мы вот тут спустимся. Наш зоопарк, я не знаю, наверное, гордится белыми мышками. Не, би... а, ну да, потому что у им же... как раз холод нужен. Ну, и еще плюс, в прошлом же году, там, в прошлом году, по-моему, родился у нас даже медвежонок. Да-да-да, в прошлом году. Причем прям под и... конец года, под Новый год. Да-да-да. еще плюс, у нас, я так понимаю, появились пингвины. да и дельфин. Ну да. Только эм, плюс еще в том для белого медведя. Ну, для белых медвежа. Конечно. Ну, короче, медведя. Пингвин, я. Они в специальном такой... Заходишь в такой. Да, нет, про пингвин я еще не в курсе, но я сейчас. Нет, если, я был. Ты что, мы завтра? Да. Никиш, ты видишь. их увидишь, да. Потому что я был там. Я знаю, что там очень круто, ну потому что... Видел да. Там Да, да, да. Ты, короче, заходишь там в здание специальное. И ты смотришь, там вода, пингвины плавают. Причем их хорошо видно, как они под водой. Потому что там вода налита, и там Прозрачные стекло просто прочное. Прозрачные. Да, и ты все видишь их, как они плавают, и в общем прикольно. Ну, в общем, все будет круто. Сейчас мы доходим до ДК. Да. Жалко, что мы тут ничего брать не будем. Ну он и марка. А да. Хотя. Ну и вот мы продолжаем. Извините, но мы встретили наших одноклассников. Ну как? Нашего одного одноклассника. А да. Но случайно из-за звонка пришлось эм, отключить запись. Но для вас все хорошо. Вы сейчас все так же смотрите вот, и да. И смотрите про ну, то есть видеть что мы снова идем все такое но а, вы даже не представляете что Вот я сейчас иду а мне сейчас где-то через несколько часов через пару часов придется это все склеивать. хотя вы уже смотрите все в хорошем виде в качестве вот. Итак, и, Финдия, Она. И, и еще и кстати наш. да а то сейчас у нас есть хороший магазин Ага. Советую его посетить. Ну, по-любому уже его посещали Хороший кинотеатр Хорошая киевсишка там. Да. Ну, Кифишка везде хорошая. Но Макдональдс, аж, хорош. Ну Макдональдс тоже хорош. Который в городе находится, да? А, да. Ну и на речном тоже. Ага. Вот. И знаете, что вот вы сейчас смотрите, думаете, ск... ну хотя бы и так знаете. Ну, короче, это видео будет долгим. Вот. Хотя, что я говорю, там же и так видно, что ага. насколько видео будет идти. Ну, вот если бы я сказал, ну хотя все равно. Да, мы подходим в торговому центру, будем заходить, искать нашу учебник. А ну да, но. Вот, иди, иди. вот тут еще киосочки, то есть палатки, вот тут еще продаются. Ну, наверное, на этом все. А, сейчас мы как бы назвать видео, вот что типа мы в торговом центре. Короче, просто назову типа в торговом центре и все такое. Вот. А, ну да. Вот печки, лавочки. А, да. Ну, ладно, на этом все. блог закончен. Сейчас, может быть, мы еще поснимаем. Я не знаю. Ну, а с вами был Данил и Никита. Давайте, всем удачи, всем пока.